Здравствуйте, уважаемые коллеги. Начинаем третье заседание. Тема собрания сегодняшнего – это система математической подготовки в условиях физико-математического лицея-интерната. Как вы уже поняли, сегодня у нас в гостях данное учебное заведение и коллеги, наши коллеги, учителя математики, хотят поделиться своим опытом. Рассмотрим повестку собрания на сегодняшнее заседание. Так, по первому вопросу выступит Шутова Наталья Модестовна, учитель математики и директор физико-математического лицея-интерната. По второму вопросу выступит учитель Куляшева Илона Иворовна. Извините, пожалуйста. Так, и по третьему вопросу система дополнительного образования по математике выступит Сумарокова Лилия Зухаровна, учитель математики высшей категории. И по четвертому вопросу внеурочная деятельность по предмету математика выступят учителя Гагарина Наталья Юрьевна и Русанова Мария Анатольевна. Добрый день, уважаемые коллеги. Физико-математический лицей является специализированной образовательной организацией Республики Коми. Он был открыт с целью создания оптимальных условий для всестороннего развития наиболее способных учащихся школ Республики Коми в области физико-математических и естественно-научных дисциплин. В лицее-интернате за годы его существования сложилась особая система математической подготовки учащихся, составляющие части которой вы можете увидеть сейчас на слайде. Эта система уже доказала свою эффективность. Отдельные ее части и элементы могут быть использованы в любых образовательных организациях. И мы очень надеемся, что информация, которая сегодня будет представлена вашему вниманию, окажется полезной для вас как с точки зрения новизны, так и, может быть, кто-то подумает о том, что действует так же, ему близки наши дела. Прежде всего, хотелось бы обратить ваше внимание на некоторые вопросы, не относящиеся к повестке, но связанные с математическим образованием в Республике Коми, в которых задействован физико-математический лицей-интернат. Прошлой весной, в марте 2017 года, распоряжением правительства Республики Коми, лицей-интернат, на его базе был создан Центр по подготовке победителей и призеров регионального этапа Всероссийской олимпиады школьников к участию в заключительном этапе этой же олимпиады по учебным предметам физико-математического и естественно-научного профилей. В соответствии с этим распоряжением и в рамках соглашения, заключенного между Республикой Коми и образовательным фондом «Талант и успех», лицей-интернат входит в распределенную систему Республики Коми по выявлению и поддержке одаренных детей. И в рамках этой деятельности в период с сентября по декабрь 2017 года на базе лицея были организованы профильные смены по математике и физике для учащихся, проявивших особые способности на муниципальном, региональном и заключительном этапах Всероссийской олимпиады школьников. Программа по математике реализовывалась отдельно для учащихся школ республики и отдельно для образовательных организаций города Сыктывкара. Программа была подготовлена и реализована преподавателями физико-математического лицея-интерната в сотрудничестве с преподавателями опорного вуза Республики Коми, в сотрудничестве с опорного вуза Республики Коми Сыктывкарского государственного университета имени Петерима Сорокина. И мы очень надеемся, что эта работа в 2018 году будет продолжена, и ваши учащиеся смогут принять участие и пройти обучение по этой программе. Хочу напомнить также, что лицей-интернат является стажировочной площадкой для учителей физики и математики в рамках соглашения с нашим институтом образования. И хотелось бы добавить, что обучение, которое ваши специалисты районов могут пройти на базе лицея-интерната, а также возможно приглашение и на места в сами районы для того, чтобы наши учителя математики осветили те вопросы, которые именно для них интересны. Также еще хотелось бы сказать о том, что
Лицей-интернат в течение последних лет ведет целенаправленную работу по сотрудничеству с вузами, не только республики, но и российскими вузами, и открывает на своей базе региональные площадки по проведению олимпиад, которые присутствуют в перечне, утвержденном Министерством образования Российской Федерации. И в этих олимпиадах могут принять участие ваши школьники, не выезжая за пределы Республики Коми. Все-таки до Сыктывкара доехать куда ближе. Вот. Ну а теперь, если вернуться к нашей повестке собрания, то хотелось бы начать с того, что в лицее-интернате реализуется два профиля обучения. Это физико-математический и естественно-научный. В классах физико-математического профиля математика реализуется на углубленном уровне, и об этом будут рассказывать мои коллеги. Я остановлюсь на преподавании математики в естественно-научных классах, где математика преподается на базовом уровне. Однако обучение по этому профилю, особенно в высшей школе, подразумевает, что у ребенка должна быть достаточная математическая подготовка, особенно если это инженерные специальности, где сюда еще и подключается физика. Поэтому в лицее-интернате в свое время была разработана и уже много лет успешно реализуется рабочая программа учебного предмета математика, которая обеспечивает дополнительную подготовку именно по нашему предмету. Программа состоит из двух модулей. Алгебра и начало анализа – это первый модуль, второй модуль – геометрия. Составлена она для преподавания на уровне среднего общего образования. На модуль алгебры и начало анализа выделяется 4 часа в неделю, и на модуль геометрия 2 часа в неделю. Содержание модуля геометрия полностью совпадает с требованиями ФК ГОС. Преподавание ведется по учебнику Атанасяна, и поэтому на этой части нашей рабочей программы я останавливаться не буду. Второй модуль «Алгебра и начало анализа» предусматривает использование учебно-методического комплекса под редакцией Мартковича. Мы завершаем обучение по этому учебнику, и на следующий год переходим на учебник автора Никольского. Содержание модуля включает полностью содержание курса «Алгебра и начало анализа» для 10-11 классов общеобразовательной школы и ряд дополнительных вопросов, непосредственно примыкающих к этому курсу, углубляющих его по основным идейным линиям. Включение дополнительных вопросов преследует две идеи, взаимосвязанные между собой. С одной стороны, это создание базы для удовлетворения интересов и развития способностей учащихся, а с другой – восполнение содержательных пробелов основного курса, придающие содержанию необходимую целостность. В связи с этим в программу включены такие темы, как теория многочленов, которая потом является основой для решения рациональных уравнений неравенств, а также уравнений неравенств, которые к ним сводятся. Курсивом на слайде выделен материал, который, согласно ФК ГОС, подлежит изучению, но не является обязательным, поскольку не включен в требования к уровню подготовки выпускников, но мы в лицее обращаем на эти вопросы достаточно пристальное внимание и отслеживаем, как качественно учащиеся осваивают этот материал. Увеличено количество часов на изучение темы предел числовой последовательности, на которой базируется весь курс, так как предел функции мы также даем через язык последовательностей, что позволяет существенно упростить доказательства теорем о пределах функций. Вообще хочется добавить, что в 10 и 11 классах на уроках математики в физико-математическом лицее, независимо от профиля обучения, очень серьезное внимание уделяется именно теоретической подготовке по предмету математика. Подробно изучаются элементарные функции, их графики и свойства, в том числе рассматриваемые с точки зрения математического анализа. Таким образом, при изучении курса «Алгебра и начало анализа» происходит систематическое изучение функций как важнейшего математического объекта средствами алгебры и математического анализа, раскрытие политехнического и прикладного значения общих методов математики, связанных с исследованием функций, подготовка необходимого аппарата для изучения геометрии и физики. Те моменты на слайдах, которые не были выделены курсивом, это материал, который добавлен в программу 10 и 11 класса в модуль «Алгебра и начало анализа». Вот, наверное, коротко все, что мне бы хотелось сказать о программе, которую мы реализуем не на углубленном уровне, а все, что касается этого уровня, осветят мои коллеги. Я передаю слово Уляшевой Илоне Игоревне.
Здравствуйте, уважаемые коллеги! Я подробнее вас познакомлю с особенностями программы для углубленного изучения математики, которая у нас идет в классах физико-математического профиля. Начиная с 60-х годов прошлого века и по сей день классы с углубленным изучением математики доказывают свою необходимость и эффективность. Углубление и предпрофильная подготовка в таких классах на уровне основного общего образования достигается за счет сочетания следующих факторов. Отбор более подготовленных и, главное, более мотивированных учащихся, более высокий уровень преподавания, в частности, более высокая квалификация учителя, снижение доли чисто тренировочных рутинных заданий, повышение доли более творческих, постоянно включающих элемент новизны, увеличение урочных часов в учебном плане, увеличение общей нагрузки учащихся, относящихся к математике, в том числе приходящейся на самостоятельную работу. Результатом углубленного изучения математики в основной школе является сохранение и усиление мотивации к дальнейшему математическому образованию и сферам труда, предполагающим профессиональное применение математики и математическую деятельность, развитие математических способностей, прежде всего умение решать новые необычные задачи, в частности олимпиадные. При углубленном изучении математики происходит ориентация на получение новых результатов фундаментальной математики. Предметное содержание определяется прежде всего задачей формирования мотивации и развития способностей к творческой математической деятельности, обеспечением возможностей для такой деятельности. Содержание образования и учебное планирование обеспечивают постоянную поддержку высокой степени новизны, нестандартности решаемых задач, основную долю которых составляют задачи доказательства или опровержения новых для учащегося математических фактов. Как правило, включаются задачи и методы, характерные для математических олимпиад и кружков. Значительное место в содержании занимают геометрические доказательства. Ну и я познакомлю вас с особенностями рабочих программ учебного предмета математика для физико-математических классов. Учебный предмет математика ведется в лицее-интернате двумя модульными курсами. Алгебра, геометрия – это в 8-9 классах. И алгебра и математический анализ и геометрия в 10-11 классах. На изучение алгебры у нас отводится 6 часов и в 8-9 и 10-11 классах. Геометрия – это 3 часа в неделю в 9-10 и 4 часа в неделю в 8-11 класс. В качестве промежуточной аттестации по предмету математика в конце учебного года учащиеся 7 и 8 классов сдают устный экзамен по геометрии, учащиеся 10 классов физико-математических устный экзамен по курсу алгебра и математический анализ. Рассмотрим программу учебного предмета математика 8-9 класс. Значит, я не включаю те темы, которые у нас идут классически, да, совпадают с базовым уровнем. Я только останавливаюсь на тех темах, которые мы даем дополнительно. В программу 8 класса по алгебре дополнительно включаем 2 темы: многочлены и уравнения высших степеней системы нелинейных уравнений. Тема уравнения высших степеней, обычно она идет в 9 классе, мы ее проходим в 8, так как она является логическим продолжением темы многочленов. В курсе 9 класса дополнительно включены темы математическая логика, делимость целых чисел, суммы и произведения, доказательства неравенств. Тема математическая логика обобщает знания о множествах, что позволяет ввести понятие функции как соответствие между множествами и понятие равносильности уравнений. А вместе с темой суммы и произведения является пропедевтическим курсом к изучению теории пределов в 10 классе. Знакомство с темой делимость целых чисел происходит в 8-9 классах. В 9 классе данная тема расширена за счет более сложных вопросов с их теоретическим обоснованием и выводом формул. Ну вот вопросы представлены на слайде. Это теорема о линейном представлении наибольшего общего делителя, целая часть числа, методы решения диофантовых уравнений, диофантовое уравнение первой и второй степени, теорема о наименьшем общем кратном. Учитывая возрастные особенности учащихся, в 8 классе вот эти темы еще им рано проходить.
Существенно расширена тема иррациональные уравнения неравенства в 9 классе за счет рассмотрения нестандартных методов решения иррациональных уравнений и неравенств. По геометрии особенности следующие. Тема соотношения между сторонами и углами треугольника рассматривается в 8 классе, так как является логическим продолжением темы соотношения между сторонами и углами прямоугольного треугольника. В 9 классе изучения материала начинается с темы векторы, которую продолжает тема метод координат. Ну и в отдельную тему выделены вопросы аналитической геометрии. Существенно расширяем круг решаемых задач, в том числе и высокого уровня сложности, по темам четырехугольники, площади, теорема Пифагора в 8 классе, ну и аналитическая геометрия в 9. При реализации данной программы большое внимание уделяется формированию умения учащихся доказывать изученные в курсе теоремы, проводить полное обоснование при решении задач, используя для этого изученные теоретические сведения, владеть общими методами геометрии, это метод преобразования, векторный координатный метод, применять их при решении задач, свободно оперировать аппаратом алгебры и тригонометрии при решении геометрических задач. Что касается уровня среднего общего образования, 10-11 класс. В рабочей программе модульного курса «Алгебра и математический анализ» широко представлены темы предел функции, производное ее применение, что позволяет выпускникам лицея быстрее адаптироваться к учебе в вузе. Наиболее существенным представляется следующее. Значит, тема предел последовательности и функции изучается достаточно подробно, причем основное внимание уделяется разделу предел последовательности. Предел функции дается на языке последовательности, что позволяет существенно упростить доказательства большей части теорем о пределах функций. Данный подход соответствует вузовской математике, а также позволяет с большей полнотой обосновать методы приближенных вычислений в курсе информатика. В теме производная функция расширены содержание за счет более подробного изучения таких свойств функций, как монотонность, выпуклость, что позволяет расширить круг решаемых задач. В рамках темы интеграла и его применения изучается неопределенный интеграл, различные методы вычисления интегралов, так как интеграл широко используется при решении задач в курсе физики и химии, и нашим детям это жизненно необходимо. Тема комплексные числа изучается непосредственно после прохождения темы тригонометрия, что является более естественным в силу близости методов решения задач по этим двум функциям. Подробно изучаются обратные тригонометрические функции и их свойства. В рабочей программе по геометрии расширено содержание следующих тем. В многограннике добавлена теорема Эйлера, полуправильные звездчатые многогранники. В теме объемы, объем описанного многогранника, вычисление объема тетраэдра через площади двух граней, двугранный угол и ребро, через два противоположных ребра, расстояние и угол между ними. В теме сферы и многогранники задача на комбинации сферы с многогранниками, взаимное расположение двух сфер. В теме движения теорема Шаля. Многогранные углы изучаются теоремы косинусов и синусов для трехгранных углов, теорема о площади ортогональной проекции. В курсе геометрии 8-9 классов учащиеся изучают тему аналитическая геометрия на плоскости. Продолжением изучения этого раздела является тема аналитическая геометрия в пространстве, в курсе которой рассматриваются уравнения плоскости и прямой в пространстве, расстояние от точки до плоскости, векторное произведение и его свойства. Ну вот это вот такие особенности программ, которые у нас идут для физико-математических классов. Но я здесь практически ничего не сказала про 7 класс. Учитывая особенности набора в лицей, когда у нас в 7 класс идет набор и в 8 класс, в 7 классе мы, конечно, никакие дополнительные темы стараемся не вводить. То есть там более глубоко изучаются основные темы, которые идут по стандарту, для того, чтобы потом у нас не было большого разрыва между классами. Ну вот в этом году 7 класс
пришел у нас по ГОСам. Я хотела бы немножко остановиться на учебно-методическом комплексе по алгебре для 7-9 классов с углубленным изучением математики. Алгоритм успеха, издательство Винтана Граф. У них есть комплекс для базового уровня, это авторы Мерзляк-Поляков, да, и вот для углубленного изучения это Мерзляк-Полонский. Это единственный учебно-методический комплекс для классов с углубленным изучением математики на уровне основного общего образования, входящий в федеральный перечень. В состав этого УМК входят программы для классов с углубленным изучением математики, учебники алгебра 7, 8, 9, методические пособия, сборники самостоятельных контрольных работ на каждый из классов. Мы только начали работу по этому комплексу, ну и вот все равно уже можем какими-то впечатлениями поделиться. Но каким образом мы на этот комплекс вышли? Во-первых, это, конечно, то, что он единственный для классов с углубленным изучением математики, ну и он оказался очень близким нам по духу. Все дополнительные темы, которые были заявлены у нас в программе, которые мы раньше изучали, и нам приходилось брать из других источников, которые не были в учебниках, в данных учебниках присутствуют. Причем логика построения алгебры, порядок расположения разделов и теоретическое изложение материала полностью совпадает с нашим. Ну, программа включает 4 раздела, которая предоставляется этим УМК. Это пояснительная записка, содержание курса алгебры 7-9 классов с углубленным изучением математики, соответствующее требованиям ВОС. Дается примерное тематическое планирование в 2 вариантах на 4 или 5 часов в неделю с определением основных видов учебной деятельности учащихся. Даются рекомендации по организации и оснащению учебного процесса. В методическом пособии предлагаются технологические карты по каждой теме курса, в которых обозначены планируемые результаты, основные понятия, изучаемые на уроке, а также даны методические комментарии к тексту соответствующего параграфа учебника и некоторым упражнениям. Представлены методические рекомендации по оценке образовательных достижений учащихся, по формированию ИКТ-компетентности учащихся, по организации учебно-исследовательской и проектной деятельности учащихся. В учебниках при изложении теоретического материала используются разные цвета, разные типы шрифтов, что позволяет быстро ориентироваться в тексте. Очень важным оказалось то, что внутри каждого параграфа проведена дифференциация заданий на 4 уровня сложности. Причем высокий уровень сложности – это задания олимпиадного характера. Также в учебнике включены интересные задачи, вошедшие в математическую классику. Там прямо так и выделена задача из русского фольклора, там индийской задачи и так далее. Детям очень интересно. Задания для повторения, отдельно выделены номера для домашнего задания. То есть вот работать по учебнику очень удобно. Он весь красочный, и то, что используются разные виды шрифтов и цветов, это, конечно, очень удобно. В конце каждой главы подводятся итоги. Практически в каждой главе размещены рассказы об истории алгебры, исторические сведения. Единственное, конечно, что вот мне не очень нравится, это вот то, что в сборнике самостоятельных работ уровень самостоятельных работ, ну, наверное, базовый, то есть это то, что необходимо детям усвоить. И если вот проверять какие-то умения более высокого уровня, то там надо задания подбирать. Ну, а базовый проверяется очень замечательно. Работа на 10-15 минут, их много, и очень быстро можно оценить, как дети усвоили материал. У меня все. Спасибо. Так, ну, я расскажу вам о системе дополнительного образования по математике в физико-математическом лицее. Напомню, что согласно концепции развития математического образования в Российской Федерации, математическое образование должно предоставлять каждому обучающемуся возможность достижения уровня математических знаний, необходимых для дальнейшей успешной жизни в обществе.
Обеспечивать каждого обучающегося развивающей интеллектуальной деятельностью на доступном уровне, используя присущую математике красоту и увлекательность. Обеспечивать необходимое стране количество выпускников, математическая подготовка которых достаточно для продолжения образования в различных направлениях и для практической деятельности, включая преподавание математики, математические исследования, работу в сфере информационных технологий и другое. Для решения поставленных задач в физико-математическом лицее были разработаны программы элективных курсов, практикум по решению математических задач, дополнительные главы по математике и олимпиадные задачи по математике. Я чуть-чуть подробнее остановлюсь на каждом из этих элективных курсов. Итак, элективный курс практикум по решению математических задач. Значит, для занятий по этому курсу дети у нас делятся на 2 подгруппы, и каждая подгруппа в течение 2 часов в неделю занимается по данному материалу. Итак, этот курс предусматривает углубленное изучение вопросов, предусмотренных основной программой, но углубление реализуется на базе обучения методам и приемам решения математических задач, требующих применения высокой логической и операционной культуры, развивающих научно-теоретическое и алгоритмическое мышление. Тематика задач не выходит за рамки основного курса алгебры, но уровень трудности этих задач повышенный. Учебный курс позволяет создать условия для того, чтобы сформировать и поддерживать устойчивый интерес учащихся к математике, выработать у них навыки рациональных вычислений, расширить кругозор и так далее. Отработка и закрепление основных умений и формирование универсальных учебных действий осуществляется в процессе выполнения большого количества заданий, разнообразных по форме и по содержанию, позволяющих применять получаемые знания в разнообразных ситуациях. Основной целью элективного курса олимпиадной задачи по математике является создание условий для успешного развития лицеистов, проявляющих повышенный интерес к математике, для углубленного изучения основного курса путем рассмотрения задач, требующих нестандартного подхода при своем решении. Другой важной целью является формирование мировоззрения учащихся, развитие их логического и творческого мышления. Содержание курса охватывает как уже сложившиеся по тематике разделы факультативного математического образования, так и новые разделы, отражающие современные тенденции тематики задач на конкурсных мероприятиях по математике, в частности, на математических олимпиадах различных уровней. В программу включены олимпиадные задачи по темам: делимость целых чисел, прогрессии, суммы и произведения, доказательства неравенств, элементы комбинаторики и теории вероятностей, задачи по векторной алгебре, квадратный трехчлен. Большое внимание уделяется теме доказательства неравенств. Рассматриваются нестандартные методы доказательств, такие как метод Штурма, метод Чебышева, неравенство Каши и Каши-Бунюковского. Также рассматриваются задачи, требующие для их решения новых методов и идей, таких как принцип Дирихле, принцип крайнего, окрестность фигуры или теория голодной козы, инвариант, полуинвариант, метод раскраски, теория графов. В программный материал включены также геометрические задачи на доказательства и построение, задачи по темам четырехугольники, площади, окружность, подобие. Решая задачи по данным темам, учащиеся приобретают прочные и осознанные знания, учатся сравнивать, обобщать, делать творческие выводы из решенных задач. Занятия элективного курса позволяют лицеистам успешно выступать на различных этапах Всероссийской олимпиады школьников по математике, а также занимать призовые места в различных конкурсных мероприятиях по математике. Следующий элективный курс – это… хочу сказать, что олимпиадные задачи по математике, принято так, что в 7 классе практически весь класс занимается олимпиадными задачами, а уже начиная с 8, конечно же, олимпиадными задачами занимаются именно те дети, которые способны и хотят заниматься этим направлением. Следующий элективный курс – дополнительные главы по математике. Дополнительные главы по математике предусмотрены для
лицеистов, которые учатся в 11 классе уже. Значит, программа этого курса позволяет создать условия для эффективного участия лицеистов в уровневых вузовских олимпиадах, а также предусматривает их подготовку к дальнейшему математическому образованию. Программа позволяет обучающихся глубже познакомиться с нестандартными приемами решения задач, развивает логическое мышление, умение найти среди множества способов решения тот, который наиболее рационален и эффективен. В программу курса включены задания повышенного и высокого уровня сложности по таким темам, как иррациональные уравнения неравенства и их системы, тригонометрические уравнения неравенства и их системы, показательные и логарифмические уравнения и неравенства, системы показательных и логарифмических уравнений и неравенств, функциональные методы решения уравнений неравенств и задачи с параметрами. То есть это вот основные разделы, которые требуются на уровневых олимпиадах. Цель курса – создать условия, в которых ученик научится не только решать самые разнообразные задачи, но и ознакомиться с комплексным использованием конструктивных, графических и аналитических методов. Также хочется заметить, что многие лицеисты, уже начиная с 8 класса, занимаются в факультативных группах по программам дополнительного образования научно-технической направленности ЗФТШ, структурного подразделения МФТИ. Там примерно раз в месяц или раз в 2 месяца им высылаются задания, которые ребята должны прорешивать самостоятельно. И затем мы проверяем и протоколы отсылаем в МФТИ. То есть вот дети, те, кто по 11 класс занимаются в этих факультативных группах, затем получают дополнительные баллы при поступлении, а также сертификаты об участии. У меня все. Спасибо. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Я хочу рассказать о том, как осуществляется внеурочная деятельность по предмету математики. Внеурочная деятельность по математике в физико-математическом лицее-интернате осуществляется по плану работы методического объединения учителей математики. Проведение внеурочных мероприятий способствует повышению уровня учебной мотивации, формированию коммуникативных, когнитивных и регулятивных УОТ, что в целом способствует повышению успешности лицеистов. В лицее-интернате сформирована система внеурочной деятельности учащихся по математике, которая включает в себя математические игры, конкурсы и соревнования, социально-образовательную программу «Физматика», участие в очных математических турнирах и конкурсах различного уровня, участие в заочных математических конкурсах и интернет-олимпиадах, обучение лицеистов в образовательном центре «Сириус», город Сочи, организация летнего отдыха лицеистов в профильных лагерях, участие во Всероссийской олимпиаде школьников по математике. Ребята активно и с большим удовольствием принимают участие во внеурочных математических мероприятиях, таких как математические бои, математическая регата, математическая карусель, устная командная олимпиада по математике, конкурсы, решение математических головоломок и так далее. Я немного расскажу о каждом из этих мероприятий. В нашем лицее много традиций. И одна из традиций – это турнир математических боев для учащихся 7-10 классов. Математический бой – это соревнование двух команд в решении нестандартных задач, в умении отвечать у доски и умении проверять чужие решения. Идея математического боя проста. Команды решают одни и те же задачи, потом по очереди рассказывают решения. Желающих участвовать в игре много, поэтому от каждого класса выставляются 2 команды по 6 человек. Ведущие и члены жюри выбираются из учащихся 10-11 классов, имеющих опыт участия в подобных состязаниях. Турнир математических боев идет в лицее в течение месяца. Так как у нас каждый год приходит много новых учеников, то первый математический бой именно для них. Это показательный бой между учащимися 10 классов.
На них приглашаются новички, где их знакомят с правилами этой игры. Затем новички пробуют свои силы, играя в старт-лиге, а сильнейшая из команд новичков попадает в премьер-лигу и продолжает игру с опытными игроками. В премьер-лиге проходят игры четвертьфинала, полуфинала и финала. На протяжении всего турнира оформляется информационный стенд. На нем размещаются объявления, протоколы боев, поздравления, заполняется турнирная таблица. Ребята очень любят эти соревнования, где нужно не только решить предложенные задания, но и отстоять свое решение, найти недочеты и пробелы в решении команд соперника. Еще одно увлекательное внеклассное мероприятие, которое ежегодно проходит в нашем лицее, это математическая регата для учащихся 7-9 классов. Для участия в математической регате также формируются 2-3 команды по 4 человека от классов. Состязания проходят в 3 тура по 10, 15 и 20 минут каждый. В течение заданного промежутка времени участники должны решить по 3 задачи. Уровень сложности повышается с каждым туром. После каждого тура, пока жюри совещается, ребятам предоставляется возможность ознакомиться с решением задач. В состав жюри, помимо учителей, могут входить и старшеклассники, являющиеся победителями и призерами различных олимпиад. Также в лицее проводится математическая карусель для учащихся 7-8 и 9-10 классов. Это интересная математическая игра, в которых важны не только скорость, с которой ребята решают интересные задачи, но и правильность решения. Во время игры команда получает задачу, решает ее и дает ответ. Независимо от результата, верный он или неверный, команда получает следующую задачу. Результаты суммируются, и если решение неверно, то цепочка суммы баллов обрывается, и команда, которая лидировала в состязании, может за 1 секунду оказаться позади. Результаты игры непрерывно заносятся в таблицу, и участники могут следить за ходом соревнований. Еще один вид состязаний – это устная командная олимпиада. Она состоит в командном решении математических задач с последующим устным ответом одного из участников команды членам жюри. После того, как задача принята, команда получает следующее задание. Подобные игры-соревнования способствуют формированию командного духа, здоровой конкуренции, поднимает настроение и учит детей принимать решения и нести за него ответственность. В физико-математический лицей-интернат поступают дети из разных школ, из разных городов и сел Республики Коми. Эти дети имеют различный уровень математической подготовки, разное воспитание. Для их адаптации к обучению в лицее реализуется социально-образовательная программа «Физматика». На несколько дней ребята погружаются в атмосферу настоящего дружества учеников и педагогов. В этом учебном году программа была реализована на базе детского оздоровительного лагеря «Гренада». В рамках этой программы появляется возможность для коррекции образовательного уровня вновь прибывших, возможность для формирования сознания лицеиста. Весь комплекс образовательных и развлекательных мероприятий направлен на развитие творческих способностей детей. Именно на физматике происходит первоначальное сплочение классного коллектива, знакомство с другими лицеистами. Ребята проникаются духом лицея, учатся сотрудничеству, взаимопомощи, взаимовыручке. Вожатыми отрядов становятся старшеклассники, прошедшие в течение года специальную подготовку. Они знакомят новеньких с традициями лицея, помогают почувствовать себя частью дружного, сплоченного коллектива единомышленников. Учителя, работающие на физматике, открываются детям с другой стороны, становясь сотрудниками в коллективных творческих делах. Дальше об участии в очных и заочных математических турнирах и конкурсах расскажет моя коллега Русанова Мария Анатольевна.
Педагоги физико-математического лицея-интерната целенаправленно работают над формированием мотивирующей среды обучения. Полученные в системе олимпиадной подготовки по математике навыки и знания, умение работать в команде, лицеисты успешно применяют, успешно участвуя в очных математических турнирах и конкурсах муниципального, межрегионального, федерального и международного уровня. Перечислим некоторые из них. Это командный личный турнир «Математическое многоборье», город Москва, открытая физико-математическая школа города Киров, Северный математический турнир города Вологда, открытый математический турнир среди учащихся общеобразовательных учреждений, лицеев, гимназий для 7-8 классов города Котлас, городской физико-математический турнир и межрегиональный турнир учащихся лицеев и гимназий «Интеллектуальный марафон». Успешность участия лицеистов в таких соревнованиях создает ситуацию успеха. Ребята верят в свои силы, понимают важность изучения математики и практического применения своих знаний. Помимо этого, выступления на подобных состязаниях по предмету носят еще и образовательный характер, так как решение любой настоящей олимпиадной задачи требует по-настоящему творческого подхода. Таким образом, происходит процесс осознанного и творческого овладения знаниями. Также воспитанники лицея регулярно принимают участие в заочных олимпиадах и математических конкурсах различного уровня, показывая при этом хорошие результаты. Лицеисты активно принимают участие в международном математическом конкурсе «Кенгуру», по результатам которого воспитанники лицея, как правило, занимают первые места в регионе. Ежегодно учащиеся выпускных классов участвуют в конкурсе «Кенгуру выпускникам». Помимо Всероссийской олимпиады школьников, учащиеся лицея-интерната участвуют в Международной олимпиаде по общеобразовательным предметам «Фоксфорд», в открытой российской интернет-олимпиаде для школьников «Мета-школа», в олимпиаде «Физтех» и международном математическом конкурсе среди старшеклассников из нестоличных городов на именную стипендию GS Group. Многие лицеисты пробуют свои силы в российских олимпиадах из перечня утвержденного Министерством образования и науки России, позволяющих поступить в вузы на льготных условиях. Это Физтех, турнир имени Ломоносова, турнир городов, олимпиады школьников «Покори Воробьевы горы», олимпиады школьников Ломоносов, олимпиада школьников «Шаг в будущее», объединенная межвузовская математическая олимпиада школьников, Московская олимпиада школьников и межрегиональная олимпиада школьников по математике и криптографии. Итоги олимпиад позволяют сделать вывод, что работа по подготовке учащихся лицея-интерната к участию в интеллектуальных состязаниях, как и в предыдущие годы, занимает ведущее место в деятельности педагогического коллектива. Знания, которые даются на учебных занятиях и факультативах, соответствуют современным требованиям. Они позволяют поступить в самые престижные вузы страны. Также хочется отметить, что уже на протяжении 3 лет учащиеся лицея-интерната выезжают в образовательный центр «Сириус» в городе Сочи, созданный образовательным фондом «Талант и успех». И с каждым годом число обучающихся на математической смене возрастает. Так, например, в январе 2016 года в Сириусе обучалось 7 учащихся, в январе 2017 года 9 учащихся, в январе 2018 года 11 учащихся. Цель работы образовательного центра «Сириус» – это раннее выявление, развитие и дальнейшая профессиональная поддержка одаренных детей, проявивших выдающиеся способности в области искусств, спорта, естественно-научных дисциплин, а также добившихся успехов в техническом творчестве. Центр работает круглый год. Проезд и пребывание в центре для детей бесплатные. Ежемесячно в Сириус приезжают 600 детей в возрасте от 10 до 17 лет из нескольких десятков регионов России. Обучение проводят ведущие педагоги физико-математических школ. Образовательная программа рассчитана на 24 дня и включает в себя как занятия по специальности, так и развивающий досуг, мастер-классы, творческие встречи с признанными в своих областях профессионалами, комплекс образовательных процедур, а в течение учебного года и общеобразовательные занятия. Несколько слов об организации летнего отдыха лицеистов в профильных лагерях.
С каждым годом растет количество ребят, желающих изучать предмет не только во время учебного процесса, но и летом, во время школьных каникул. На протяжении нескольких лет лицеисты обучаются в летней математической школе в рамках слета «Интеллект» на базе детского оздоровительного лагеря «Единство» в городе Вологда. Летом ребята отдыхают и занимаются олимпиадными задачами по математике, участвуют в различных олимпиадах и конкурсах по математике. Также пользуется популярностью летняя олимпиадная школа МФТИ города Долгопрудный и летняя математическая школа в городе Киров. В этом учебном году по инициативе родителей, учащихся 7 и 8 класса, при поддержке администрации физико-математического лицея будет организована летняя площадка физико-математического профиля на базе лицея с 1 по 14 августа. Итак, итоги участия в математических конкурсах и олимпиадах позволяют сделать вывод, что работа по подготовке учащихся лицея-интерната к участию в интеллектуальных состязаниях, как и в предыдущие годы, занимает ведущее место в деятельности педагогического коллектива. Знания, которые даются на учебных занятиях и факультативах, соответствуют современным требованиям. Математическая подготовка выпускников физико-математического лицея достаточно для продолжения образования в различных направлениях и для практической деятельности, включая тем самым и преподавание математики, математические исследования и работу в сфере информационных технологий. Спасибо за внимание. Вот видите, как у нас сегодня получилась интересная презентация целого учебного заведения, его опыта. Вот. Хочу поблагодарить коллег за участие в очном заседании, также директора физико-математического лицея-интерната Шутову Наталью Модестовну. Но у нас вот появились вопросы, так как вот у нас тут много сегодня участников, 7 человек, и вот один из вопросов лично, да, уже задать? Да, лично. Задайте, представьтесь, задайте. Ну, хорошо. Поступил вопрос. Вопрос от Соловьевой Анны Христиановны, гимназия номер 1 города Сыктывкара. Значит, вопрос звучал так: какими учебниками, какими материалами мы пользуемся для элективных курсов, на элективных курсах. Ну, давайте начнем с элективного курса «Практикум по решению математических задач». Как мы уже сказали, этот элективный курс, он у нас идет на углубление основного материала, поэтому пока мы пользуемся наработками и учебниками Яковлева Владимира Дмитриевича, который стоял у истоков создания математического лицея, физико-математического лицея. У него есть потрясающие по разнообразию, по сложности, по уровню сложности подборки задач. То есть это богатейший материал, ну, на основе которого у нас вот осуществляется элективный курс «Практикум по решению математических задач». То есть есть учебник, есть задачник. Вот там мы пользуемся в основном задачником. Элективный курс «Олимпиадные задачи по математике». У нас, конечно, есть программа этого курса, но единого учебника как бы нет. На что мы опираемся в основном? Это у нас есть сборники под редакцией Агаханова Назара Хангельдеевича. Это у нас там идут различного уровня олимпиадные задачи, то есть там олимпиады районного уровня, олимпиады областного уровня, областные математические олимпиады, олимпиады, по-моему, российского уровня. Да, вот этими сборничками мы очень любим пользоваться, детям очень нравится, конечно, решать задачи по ним. И одним из основных авторов является Горбачев, сборник Горбачевский. Вы, наверное, возможно, многие из вас видели эту книжку. Ну и, разумеется, очень много всяких сейчас интернет-изданий. Потом очень много материалов идет в подборке самих олимпиад. То есть вот этим мы и пользуемся. С миру по нитке и глядишь, да. Ну, материал на самом деле накопился уже достаточно
большой, но это, разумеется, нет нигде. Что такое олимпиадная задача? Это не задача определенной темы, определенного блока. Каждая олимпиадная задача, особенно высокого уровня, она включает в себя потрясающее разнообразие тем, методов, подходов, которыми можно ее решить. Поэтому она может, одна и та же задача может решаться и на языке теории графов, и с помощью, допустим, геометрического подхода. То есть тут, ну, скажем так, каждая олимпиадная задача, по-настоящему олимпиадная задача, она уникальна. Но вот как можем, так и да. И дополнительные главы по математике. Здесь тоже, конечно же, определенного учебника нет, но подборки обязательно теоретическая база, очень серьезная, особенно на иррациональных, тригонометрических и показательных логарифмических уравнений неравенств. Ну, а где можем, там и берем. Все. Спасибо. Спасибо вам за вопрос, за интерес. Второй вопрос, который поступил, это чем обоснован выбор учебника автора Никольского. Наверное, прежде чем про выбор учебника сказать, имеет смысл сказать, что мы использовали до сегодняшнего дня, и, в общем-то, заканчиваем в этом году и на следующий год, использовали учебник Мартковича. Этот учебник мы выбирали, исходя из того, что автор придерживается в своих учебниках функциональной линии. И это близко к тому, что преподаем мы, к нашему подходу. Поэтому изначально этот учебник был определен для химико-биологического класса. Сказать, что он в полной мере соответствует тому, как мы проходим учебный материал, невозможно. Мы пользуемся, помимо этого учебника, уже озвученным учебником Яковлева, другой литературой. И последнее издание учебника Мартковича, к сожалению, по сравнению со всеми предыдущими изданиями, очень сильно урезано. Количество заданий значительно уменьшено, причем убраны именно задания для детей, которые имеют мотивацию к изучению математики, и стало пользоваться им неинтересно ни как учителю, ни детям. Это первый момент. Второй момент, он не входит в перечень федеральный. Будущее туманно на сегодняшний день, будет он, не будет. И сейчас, вот, когда перед нами встал вопрос нового учебника, а поскольку учебники теперь мы закупаем не сами, а через Министерство образования Республики Коми, и был предложен перечень учебников издательства «Просвещение», мы проанализировали учебники этого издательства и остановились на учебнике Никольского, потому что учебник сделан сразу же как для базового, так и для профильного уровня, для углубленного изучения предмета. И поэтому использование в классе, где часть детей планирует поступать в медицинские вузы и математику изучать на базовом уровне, сдает базовый уровень на ЕГЭ, для них, конечно, учебник будет именно с точки зрения базовой подготовки. А для детей, которые сдают профильный, выбирают инженерные специальности и которые подходят к изучению математики серьезно, для них именно этот же учебник может использоваться уже в качестве учебника, где рассматривается линия углубленного изучения. Поэтому такой выбор оказался. Спасибо. Спасибо. Значит, пришло время вынести решение нашего собрания. Значит, мы рекомендуем обсудить на заседаниях районных методических объединений учителей математики опыт работы данного учебного заведения, которым мы вот сегодня познакомились. Рассмотреть на заседаниях районных методических объединений возможность организации проведения районных математических турниров и конкурсов для выявления учащихся, проявляющих математические способности. Ну а если эта работа у вас проводится и очень активно, то это очень хорошо, то есть нужно продолжить эту работу и, может быть, даже поделиться с нами.
Также мы просим руководителей и районных методических объединений направить нам, наше республиканское методическое объединение, предложение по тематике собраний на 2018-2019 учебный год, потому что он пока не сформирован, и нам нужно его подготовить. То есть, что вас интересует, какие вопросы, что нам нужно обсудить. У нас должно быть 4 заседания в год, вот нам нужно предложить 4 темы на следующий год. Мы очень ждем ваших предложений. Адрес указан, пишите, пожалуйста. Также можно направить вопросы, может быть, которые возникли в ходе сегодняшнего заседания. Мы ждем их. Тема следующего заседания остается той же, которая заявлена. Значит, она будет посвящена проектной деятельности учащихся, как она организуется. Значит, может быть, кто-то пожелает поучаствовать очно. Значит, ну вот хочу сказать, что все участники данных заседаний очных, кто выступает, они будут получать специальный сертификат, бумагу об участии, что, я думаю, что очень полезно любому учителю для его портфолио. Спасибо всем за внимание. Наше заседание закончено. Да, и хочу поздравить всех женщин с наступающим праздником 8 марта. Пожелать здоровья, всего доброго. Спасибо. До свидания. Спасибо, дорогие коллеги, что пришли, поддержали, выслушали. Надеюсь, что приятно слушать. Молодцы. Молодцы, герои. Взяли и пришли. Герои вы у нас. Просто герои. Такая работа. До свидания, всего доброго. Спасибо, Саша. Ровно час. До свидания.